Відділовий світ змістовна Україна у рамках проекту Діалог, який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку. Ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні ми розповімо про місто Суми. Свіжий ремонт, нові меблі відсутність очі. Сьогодні так виглядає суму житло. Тут вирішують будь які житловые проблемы. Бывают люди переводят лицевые счета, бывают люди э, оформляют документы на квартиру, то есть просто открывают лицевые счета на квартиру. Ну, основная масса все-таки основной поток людей это оформление справочек на составе семьи, там на льготы, на субсидии, на оформление помощи на ребеночка. Сегодня в сервисном центре завершают створення единой электронной базы. Весь паперовий архів архив переводит на цифровину носії. Процесс длинный, але потом має прискорити работу предприятия. Наличие такой базы действительно работу делает работу намного эффективнее, если это заявочки, которые решаются мгновенно, аварийные заявочки, то есть они сразу попадают по назначению, передаются начальнику участка, начальник участка устраняет аварийную ситуацию. Если это суточные заявочки, в течение суток мы их ликвидируем. Комунальне підприємство обслуговує 85% житлового фонду міста. Це біля 120 тисяч мешканців. Сьогодні працюють 4 з 7 запланованих сервісних центрів. Решту обіцяють закінчити протягом року. житла ми повністю зараз би, ведемо контроль та по всім е, статтям е, тарифа, то тобто, от технічного обслуживания систем до дезінфекції полностью повністю контролюємо це все дело. Частину робіт виконують підрядні організації таким чином суми житло фактично є керуючою компанією. Подібну схему в місті вважають перехідною формою від жеків до ОСББ. Наступний етап будинкове самоврядування. Ми йдемо до створення будинкових комітетів. Чому тому, що має бути в будинку відповідальна особа, має бути голова голова цього органу самоорганізації населення для того, щоб з боку споживачів, з боку мешканців, була людина старша. Ця людина має вести переговори щодо складення планів ремонту та підписувати акти виконаних робіт. Тільки тоді, на думку експертів, якість робіт зможе повністю задовольнити споживача. І продовження теми далі в нашій програмі ексклюзивне інтерв'ю з сумським міським головою Геннадієм Мінаєвим, членом правління асоціації міст України. Не от хорошей жизни мы вернулись к созданию коммунального предприятия, которое будет и сегодня уже обслуживает жилищный фонд города Сумы. Дело в том, что на протяжении 9 лет, с тех пор, как были обанкрочены наши ПЖРУ, коммунальные предприятия, обслуживанием жилья в городе Сумы занимались частные ЖЭКи. Но, к сожалению, слово «частник» эффективный в данном случае не тождественно, потому что каждый ЖЭК работал, частный ЖЭК работал на определенной отведенной ему территории. Соответственно, не возникало никакой конкуренции между этими обслуживающими организациями, и жилищный фонд на протяжении всех этих 9 лет приходил в упадок. И вот, наконец-то, мы в 2011 году приняли решение о создании коммунального предприятия «Сумы жилье» и передаче на его баланс всего жилищного коммунального жилищного фонда и обслуживания и мы хотим уже в течение вот этого года сумма жилье работает с июля месяца до следующего июня показать сумчанам что коммунальное предприятие с поддержкой городского совета может эффективно обслуживать жилищный фонд. В первую очередь проведение капитальных ремонтов, потому что жилищный фонд на сегодняшний день нужно спасать. И, конечно же, качество обслуживания зависит от э, того, как контактируют люди, как контактируют люди с паспортистами, со слесарями, с мастерами. Э, и вот здесь мы... Я не скажу, что мы внедряем ноу-хау, но мы хотим работать на рынке абсолютно по-новому. И первые полгода показали, что этот процесс очень болезненный трудный, но открытие первых сервисных центров уже в двух районах до конца года мы еще откроем в двух районах и в первом квартале следующего года еще в трех районах мы открытием вот этих сервисных центров хотим показать сумчанам, насколько качественно будет обслуживание людей в самих сервисных центрах, настолько качественно будет ремонтироваться их жилищный фонд. И я уверен. В том, что на сегодняшний день альтернативы реальному подконтрольному предприятию э, сумской міськой ради на сегодняшний день нет. И э, могу сказать еще то, что тот объем работы, которое проделало коммунальное предприятие за первые пять месяцев своей работы, я имею в виду капитальный ремонт. Это ремонт инженерных мест, ремонт стыков панелей, ремонт э, плоских крыш показывает о том, что этот объем превышает тот объем э, капитальных ремонтов, которые делали частные ЖЭКи на протяжении всех своих 9 лет существования. Поэтому я считаю, что мы на верном пути. У Сумах также затверджено новую схему руху транспорту. Насколько она эффективна, на вашу думку? Теоретически схема, новая схема перевозки пассажиров в городе Сумы направлена на то, чтобы установить баланс между перевозками в коммунальном предприятии Сумы электроавтотранс и частных перевозчиков. До внедрения новой транспортной схемы, соответственно, до проведения конкурса, на транспортные перевозки Три четверти перевозок в городе Сумы осуществлял частный бизнес, так называемых своих маршрутках. Вот этой осенью мы поменяли транспортную схему, провели конкурс и, и убрали из старой транспортной схемы дублирование маршрутов. То есть сегодня... Дублирование троллейбусных маршрут, маршрутов частными перевоз, перевоз, перевозчиками абсолютно нет. Это означает, что баланс перевозок между коммунальным управлением и частными перевоз, перевозчиками на сегодняшний день выровнялся. И по нашим подсчетам, вот уже прошло полтора месяца после внедрения транспортной, новой транспортной схемы, половина наших пассажиров пересела в автобусы и троллейбусы коммунального предприятия и тем самым дало шанс на его выживание. Потому что на сегодняшний день очень большие затраты были коммунального предприятия и малые доходы. Сегодня затраты не увеличились в разы. Зато выручка коммунального предприятия увеличилась в два раза. И это дает основание э, мне утверждать, что через полгода, год мы выйдем из той э, ситуации, если мы будем э, поддерживать коммунальное предприятие из местного бюджета. Вот сегодня на исполкоме мы не приняли решение о повышении тарифов в троллейбусах. Мы оставляем одну гривну для того, чтобы была э, существенная разница в два раза. Гривна в троллейбусе и две гривны в маршрутном такси. Поэтому мы не принятием решения по повышению тарифа на перевозки в троллейбусах, по сути дела, как бы это ни парадоксально звучало, даем шанс выжить коммунальному предприятию, а оно осуществляет очень важную социальную функцию это перевозка льготной части населения вот и трудно еще делать достаточно серьезные аналитические выводы по этой транспортной схеме нужно проработать еще зиму весну чтобы полностью проанализировать тот пассажиропоток и кроме того, мы этой транспортной схемой решили самый важный, очень больной вопрос разгрузки центра города от транспорта, потому что на вот по состоянию год назад, полгода назад в центре города Сумы было не пройти и не проехать от транспорта. Но на сегодняшний день ситуация стабильная, есть некоторые неудобства для граждан. И, ну, это временное, и на сегодняшний день э, произошел перераспределение потока. Сумчане уже полностью э, осознали э, новые транспортные потоки, новые э, остановки пересадок. И э, я считаю, что э, сегодня э, вот тот э, плацдарм, на который мы надеялись, мы его, ну, по сути дела, захватили. Не менш важливою, звичайно, є і соціальна сфера. Які соціальні проекти реализуются сьогодні у місті Суми? Город Сумы всегда отличался в бюджетном плане тем, что мы из своего бюджета не только покрываем дефицит государственных средств на выполнение делегированных полномочий, но и принимаем собственные программы. Одной из самых больших и основополагающих программ это является многомиллионной программы. Это является программа «Место Сумы. Территория добра, добра и милосердия». По этой программе очень большое количество услуг оказывается нашим малоимущим слоям населения, инвалидам в первую очередь, многодетным. Особенностью этой программы я хотел бы отметить то, что мы единственные на Украине, где оказываем льготы, предоставляем льготы почетным донорам. Это и льготы по оплате услуг ЖКХ, это и льготы по бесплатному проезду в общественном транспорте. И на сегодня я хотел бы сказать, что вот сумчане с благодарностью отзываются о работе нашего территориального центра «Берегиня». Управления труда и социальной защиты. Ну и кроме того, очень существенной, с моей точки зрения, да и вообще все горожане это отмечают, программа «Молодь Миста Сумы». В свое время, когда я пришел на пост городского головы в 2006 году, финансирование молодежи, спорта было украинской мовы в занепаде. На сегодняшний, раз, на сегодняшний день простите в 10 раз по сравнению с 2006 годом увеличилось финансирование. Но если говорить уже в абсолютных цифрах, то финансирование молодежи и спорта, семьи молодежи и спорта в 2006 году было 2,5 миллиона, а сейчас это 22 миллиона гривен. И я с удовольствием отмечаю, что наша молодежь. Приймають участие в общественной житті міста, спортивной, общественной. і це є одним із найважливіших соціальних проєктів города Суму. Дякую за те, що приділили нам час і за змістовне інтерв'ю. Виготовлення цього матеріалу стало можливим завдяки підтримці американського народу, здійсненій через Агентство США з міжнародного розвитку USAID. Викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агенства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все. Партнер програми Український бізнес ресурс. Корисна ділова інформація. Дякую за увагу. Побачимось. Партнер показу Український бізнес ресурс.